Canon 6D Mark II гудит при включении. И иногда даже если выключить, но не вынуть аккумулятор. Причина заключается в приводе затвора, и нам нужно до него добраться. Приступаем к разбору. Убираем резинки. И винты по периметру камеры. Отключаем и убираем панель с дисплеем. Убираем переднюю панель. Отключаем все шлейфы. И снимаем плату. Убираем крепление для штатива. И нижнюю плату. Аккуратно нагреваем и отклеиваем шлейф, чтобы можно было снять плату управления. Демонтируем матрицу. Убираем секцию с батарейным отсеком и видоискателем. Только теперь получаем доступ к затвору. Подаем на него питание и снова слышим этот звук. Разбираем привод. Причина заключается в износе шестеренок, по всей видимости, из-за сильной нагрузки. Поэтому заменим их. Смазываем. Собираем привод. И проверяем. Теперь затвор срабатывает как нужно. Значит, производим обратную сборку. Теперь камера включается, и постороннего звука больше нет. Ремонт окончен.